Всем добрый вечер. Сегодня 20 августа 2025 год. Вот уже вечер, 7:30. Вот я вижу дятла. В этом году я первый раз здесь увидела его. Вот интересно, на что, перелетел или... Там птичка летает рядом с тобой. Так. Ну ладно, я вижу, что ты тут сбоку. Видно тебя, но вряд ли видно будет на видео. Так. Но день был сегодня сухой. Сейчас с вечера и несколько дней прям обещают будут дожди. Вот, вижу. Ну как тебя приблизить? Да. Начинает накрапывать дождь. Так, всем мира и добра. Так, сегодня вон сколько веток нарубила маленьких. Все, всем мира и добра. Пока-пока. А то сейчас будет мокро все.